Слава Украине! Привет всем от Полонского. Еще к ближневосточным делам, напрямую касающимся нас. Во время того, как Израиль, а позже США, атаковали Иран, Иран был оснащен российскими комплексами ПВО, такими как С-300, С-400, Тор, Бук, возможно, да, панцири тоже, по-моему, там были. То есть полный набор. Я уж молчу, я так прекрасно понимаю, что и старые ранее передавались там и стрела, вот эти вот и оса. То есть я думаю, что там у них был полный набор. Это плюс свои, наверное, какие-то были. Но 95%, 95% ПВО Ирана составляли российские средства ПВО. Главная надежда Ирана, конечно, С-400. И вот если подбить результаты работы из иранского ПВО, то они следующие. За все время войны, сколько там, 2 недели, вот эти все чудо-пепелацы вместе взятые сбили ровно 0 израильских и американских самолетов. Ровно 0. Все эти пепелацы вместе взятые сбили ровно 0 американских, либо же израильских ракет, которые летели на голову. Все эти же чудо-средства ПВО сбили ровно 0 крылатых авиабомб, которые запустили с американских либо израильских самолетов. Вообще ничего не сбили. Единственное, что они могут похвастаться, сбили несколько беспилотников типа Гермес. Ну, это тихоходные пепелацы, которые летали в небе. Ну, собственно говоря, по-моему, их то ли 3, то ли 4 штуки этих вот. Это израильские беспилотники, разведчики. Ну, типа нашего Байрактара, что-то такое. Вот этих сбили 4 штуки. Все. То есть, ну, вы сами прекрасно понимаете, что это полная фиаско российского оборонпрома, российского ПВО. О чем, кстати, сказал Эрдоган. Но Эрдоган немножечко слукавил. Да, вот они все время купили эти российские пепелацы С-400 и кричали, что окей, теперь, значит, какое-то количество они этих батарей купили за огромные деньги, кстати. Теперь мы, мол, защищены. Ну, я хочу спросить у турков, ну как там, защитились? Но тут же надо понимать, что Эрдоган уже хитрющий лис. Не все так просто. По всей видимости, Эрдоган передал вот эти комплексы в Соединенные Штаты Америки. Или все, или один из них. С большой долей вероятности можно говорить, что это так. Естественно, американцы разобрали это все дело до тяпочек, до ниточек, до цурочек. Да. И знают абсолютно точно, как это работает, что там работает, что может не сработать, что пойдет не так, на что они способны, на что они не способны. Это абсолютно очевидно. И, конечно, когда потом летели израильские самолеты, потом позже американские самолеты. Ну, когда американцы летели, там уже нечему стрелять было. Да, тут надо отдать, конечно, должное. Американцы летели, уже небо было абсолютно чистым, там не было никаких С-300, С-400, их перебили в первые 2-3 дня. Вот, поэтому американцев оставим в покое. А вот израильские самолеты просто расправились с ними, знаете, как в тире. Просто поиздевались, как хотели. Что хотели, то и делали. И тут рашисты, вы можете передать привет своему Путлеру, этому Гитлеру вашему, этому фюреру, который был такой умный, такой многоходовочник, что взял и продал ваш ведущий пепелац туркам, стране-члену НАТО. И надеялся, что они никогда в жизни ничего не покажут и не расскажут американцам. Ну, все получилось, как получилось, абсолютно очевидно. Да, сегодня еще один такой момент, то есть с российским ПВО там уже все понятно, там, это называется, знаете, мусор. Да. Так вот, сегодня еще была пресуха в США. В пресухе принимал пресс-конференция. Принимал участие министр обороны Хексет, ну и начальник штаба. Ой. Ну вот когда начинаешь рассказывать про человека, который явно не соответствует занимаемой должности, причем он не просто не соответствует, он вопиюще не соответствует занимаемой должности, то, конечно, ничего кроме грустной улыбки выдавить из себя не можешь. Потому что иметь такого министра обороны профана, как сегодня имеют Соединенные Штаты Америки, знаете, его спрашивали вполне конкретные вещи. И
серьезные журналисты, причем, знаете, он последний раз набросился на Fox News, это республиканский ресурс, да, очень серьезные журналисты, очень, с именем, именитые, у которых десятки интереснейших расследований у каждого, да, которые не спрашивают просто так, которые задают конкретные вопросы, которые конкретно волнуют их читателей. В ответ мы чуть ли не услышали ругань. Я вот послушал, что там было в оригинале. Это выглядело жалко и глупо, и грустно. Можете посмотреть внизу в описании к данному ролику, есть там парочка моментов из этой пресс-конференции. Крайне жалкое зрелище. Задан был вопрос. Fox News, еще раз говорю, это не CNN, который они там ненавидят, да, не NBC. Fox News, ну, кошерный. Во всех отношениях республиканский, по большей части. Журналистка задает вполне себе кошерный, нормальный вопрос, да, для Хексета. Вы уверены, что вы поразили все центрифуги иранские в Фордо? Вы уверены, что вот эти автомобили, там была целая цепочка автомобилей, не вывезли оборудование, а также не вывезли, сколько там было, 400 килограмм обогащенного урана в неизвестном направлении? Что должен был сделать деятель государственный, который отвечает на эти вопросы? Все довольно просто. Он должен был по полочкам рассказать: смотрите, вот эти грузовики, вы же все снимаете с воздуха, все очевидно. Вот они поехали туда, эти никуда не поехали, эти занимались этим. Но за этим Фордо следит одновременно 158,5 спутников. Его снимают в фас, в профиль, слева, справа, сверху, снизу, под всеми углами снимают. Это самый, наверное, снимаемый участок земной коры, который снимают из космоса. Я уж молчу, там американские эти вот разведчики, беспилотники и все остальное. Но, блин, там все снято. Знаете, он мог бы рассказать конкретно, показать, что он делает. Он начинает рассказывать этой журналистке, какая она плохая, какая она непрофессиональная, как она задает дурацкие вопросы, как она оскорбляет американские военно-воздушные силы, которые победили Иран, как они могли победить Иран, если его победил Израиль, а Иран вообще заявил, что он победил. То есть тут трепетец. Вместо того, чтобы по сути ответить на вопрос, этот чувак скатился к оскорблениям в отношении журналиста, который задал вполне себе нормальный, легальный и очень интересный для читателей вопрос. Ну вот так как-то, да? То есть позорище. Такое впечатление, что он был под мухой. Вот честное слово, у меня сложилось такое впечатление, что Хексет был в данный момент под мухой. Вот, потом, не хочу пересказать. Да, что интересно, я сначала остановлюсь на начштаба США. Показал, да, вот этот человек более профессиональный, он показал, естественно, принцип действия вот этой противобункерной бомбы GBU-57, как она работает, показал демонстрационное видео подрыва этой авиабомбы на американском полигоне с уничтожением там системы пещер, подобной той, которая есть в Фордо. В случае с Соединенными Штатами Америки, скажем так, с той имитацией Фордо, которая там была построена, бомба пробила это все дело насквозь, попала вовнутрь, взорвалась, то есть есть съемка сверху, опять-таки снизу, взорвалось внутри уже помещение и все вынесло, и взрыв вышел на улицу через центральный вход. Там все понятно, да. Но я не знаю, скажем так, соответствовала ли глубина американских пещер, выкопанных под этот случай, глубине Фордо, там в 100 метров. Это мне просто неизвестно. И смогла ли бы пробить эта бомба такую дырень, мне тоже неизвестно. И вот этот вот начштаб, он сказал, что да, с большой долей вероятности можно говорить, что мы их там уничтожили, потому что, посмотрите, при аналогичном сбросе бомбы вот что произошло. Но опять, понимаете, он-то это все рассказал. Да, сказал, что они 15 лет готовились к этой операции. Сомнительно. Ну ладно, окей, там он расписал, что они с 2006 года какие-то определенные действия проводили. Окей, может быть, я не хочу с этим даже спорить. Вопрос в другом, что опять Фордо – это самый фотографируемый объект в мире. Никуда не нацелено больше этих камер со спутников, чем туда. Покажите хотя бы одно видео. У вас же их должны быть десятки с этими попаданиями.
Ничего нема. Ну, никому ничего не показывают. Ну, а если вы ничего не показываете, я понимаю, там, безопасность и так далее, но тогда у людей, у журналистов, нормальных журналистов, возникают нормальные вопросы и нормальные сомнения. Это абсолютно очевидно. Чего вы тогда на них набрасываетесь, как скажение собакой, и начинаете на них гавкать? Так нельзя. После этого Трамп выкатывает в своей соцсети, он же не может, да, без этого всего дела, Трамп выкатывает в своей соцсети пост о американских журналистах. Прошелся он, по-моему, по CNN и по MSNBC, что, да, вот по таким вот агентствам, значит, что, мол, и, по-моему, по Фоксу даже, не суть важно даже, по каким именно, он сказал, написал так, что вот журналисты, которые выдают фейковые новости, должны быть уволены. И он сказал так, эти плохие журналисты должны быть уволены из вот этих фейковых новостей. То есть он всех сразу назвал фейковыми новостями. Из фейковых новостей должны быть уволены все плохие журналисты. Значит, в фейковых новостях нужно оставить только хороших журналистов, получается. Да, потому что они несут неправду, говорят неправду. Ну, знаете, вот эту подачу материала в таком виде, в котором Трамп ее подает, мы уже видели один раз. Это было начало 2000-х годов, это была Россия, когда Путин пришел к власти, помните? Расправа с НТВ. Когда-то же НТВ был нормальным каналом. Нормально, правильно. Вот. Потом я уже просто перестал за Россией следить. Но вот эта расправа с НТВ мне что-то запомнилось. Вот, на тот момент, как он там быстренько навел порядки. И вот где-то теми же самыми фразами, теми же самыми уловками Путин тогда, значит, что сделал НТВ той клоакой, которой она является на сегодняшний день. Ну и все остальные российские каналы. Ну, те, возможно, и были мусором всегда. Сейчас они тоже мусорные. Вот. И я так посмотрел на этот пост и думаю себе, ребята, ну вы так далеко зайдете. Если так это дело будет идти, если будут такие нападки на журналистов, если на вполне себе нормальные вопросы со стороны прессы, вместо того, чтобы ответить на эти вопросы, набрасываются на журналистов, начинают обсуждать качество этих журналистов. Причем чувак, которому до этих, по интеллектуальному уровню, которому до этих журналистов как до неба, ну, ребята, что-то не так в королевстве датском. Фу ты, не датском, а американском.